Декабрь. Стихотворение Самуила Маршака. В декабре все деревья в серебре. Нашу речку, словно в сказке, за ночь вымостил мороз. Обновил коньки, салазки, елку из лесу привез. Елка плакала сначала от домашнего тепла. Утром плакать перестала, задышала, ожила. Чуть дрожат ее иголки, на ветвях они зажглись. Как по лесенке, по елке огоньки взбегают ввысь. Блещут золотом хлопушки, серебром звезду зажег, добежавший до макушки самый смелый огонек. Год прошел, как день вчерашний, над Москвою в этот час бьют часы кремлевской башни свой салют 12 раз.